Вітаю, друзі! Ви на каналі Астролюкс з вами Анастасія Велико Також на зв'язку з нами сьогодні астролог Влад Рос Влада. Я вас вітаю і як завжди, хочеться почати з найголовнішого, тому що відбулася розмова Путіна та Трампа. У Кремлі вже заявили, що Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову від ударів в Україні та Росії по енергетичній інфраструктурі, зокрема на 30 днів, і, начебто, віддав відповідне розпорядження військовим. Крім того, Путін хоче повного припинення іноземної військової допомоги надання розвідданих Україні, але і це ще не все наговорив достатньо, тому що ще заявив про необхідні. Зупинити мобілізацію в Україні і будь-яке переозброєння ЗСУ, якщо ж знову ж таки припиниться вогонь, чи піде Україна на такі абсурдні умови, і чи можуть нас змусити піти на ці умови? Ну, слава, самое главное, что Дональд Трамп уже дал интервью и сказал, что вообще-то он не слышал ничего такого, где он вел какие-то переговоры о том, чтобы разоружить Украину, чтобы не поставлять ей оружие какое-то, и чтобы, тем более, о чем хочет Москва, чтобы разведданные мы перестали, Америка перестала нам по поставлять. От всего от этого Дональд Трамп от отхрестился. На самом деле, вы даже не понимаете, что было вчера. Вчера в основном были переговоры насчет редкоземельных минералов, где в каких местах будут бурить, бури, бэби, бури там в Северном Ледовитом океане, американские компании будут добывать нефть. Вот. А про Украину, наверное, там они обмолвились там, минут 20, там, поговорили, ни к чему не пришли. Да мы согласны о том, что вот, мы, вот там Лили Путин сказал, мы согласны на то, чтобы нас не обстреливала Украина, НПЗ наши. Вот, а дальше мы это, мы пошлем наши эти самые шахеды, и они будут просто опять ставить... Киевлян, Киевскую область, там были попадания у нас опять в Бучи, там и в другие частные дома. То есть мы будем страшить. Да, мы не будем бить по энергоструктуре, но мы будем бить там, где сидят наши враги, видимо, так думают в Москве. Поэтому мы не применили как бы со своим ответом и что-то сегодня, по-моему, прилетело в Краснодарский край, по-моему, связанное с нефтью в очередной раз и нефтеперерабатывающим заводом. Это абсолютнейший блеф. Это постепенно будут решаться вопросы перемирия в ближайшее время. 23 марта очень важная дата, где американцы уже в Саудовской Аравии будут детально обсуждать, на какие условия и по миру пойдет Москва. Но Москва будет всячески значит, отдалять перемирие. Она не хочет это произвести ни в марте, ни в апреле. Их сокровенная идиотская дата, да, дата всех мертвых и мертвецов 9 мая. Они, я думаю, постараются устроить как бы месячное перемирие именно к 9 мая, не раньше. Я так думаю, да, ну, может быть, 5 0 25 как я всегда говорил. И кто знает, подписывается на мой канал "Латрос", и там вы все новости будете знать. И я уже давно говорю, что раньше мая вся эта бодяга не закончится, но мирные переговоры, которые начнутся В період затмінів в марті місяця ані фатальне, не отвратиме, і як би не хотів Лілі Путін сопротивлятися, все одно він буде винужден піддавленням каблука Дональда Трампа пойти на перемирие. Власне багатьох українців саме зараз цікавить питання, чи могли Путін і Трамп між собою під час їхньої нещодавньої розмови ділити Україну. Не, не идет речь сейчас о дележке Украины. Это будут мирные переговоры уже осенью. Они там будут ее делить, какие куда области отойдут. По некоторым данным, что вся Херсонская и Запорожская все-таки может вернуться в состав Украины, но это осенью, это там отдаленная как бы ситуация. Сейчас очень важно решить проблему, где будет все-таки находиться Запорожская АЭС. так как мы вышли из Курской области, мы поменяли ее фактически. А на Энергодар и на Запорожскую ЭС прямо в ближайшее время, чтобы ее перезапустить и уже иметь энергетику на самое ближайшее время, уже весна, лето там и так далее. А тем более подготавливаться к отопительному периоду и сезону уже на 2026 год. Но в ближайшее время все-таки это СИСФАР, очень важен для американцев СИСФАР. Потому что если в ближайшие 100 дней после инаугурации Дональда Трампа они будут с СФАР, он не получит Нобелевскую премию. У него очень это важная очень такая тема. Но, ну, а с другой стороны уже русские ему столько наобещали бабла, что он даже забыл о том, что он хотел подписать а, с нами, а, значит, сделку по минералам, по редкоземельным а, минералам, дорогие друзья. Видите, мы теперь даже не слышим об этом. Ну, біри, дорогі друзі, ставки підняті, господа. Власне так, про рідкі рідкісно земельні метали говорили в рамках вже не в Україні, що вони є, а в Росії. Тим паче не обіцяли йому, нібито там дуже багато їх, і Трамп знову ж таки заявляв, що йому цікаво розвивати торгівлю з Росією. Мене цікавлять санкції, чи будуть вони зняті з Росії, і чи дійсно буде підписана якась угода про рідкісну? земельные металлы уже не с Украины а с Россию. Ну дело в том, что Москва не хочет завершать эту войну, если Европа не снянет не снимет с них санкции. А Европа не хочет с них снять санкции, а Америка должна надавить на Европу, чтобы она сняла все санкции, все основные по нефти, по газу и по всем <coughs>, другим ситуациям, которые именно связаны э, банковская система, свифт. кто не знает СВИФС, это чисто европейская тема. Вот все должно быть, быть снято, и тогда они ну, может быть, может быть, перестанут стрелять. Но там такие задранные условия, что это просто какая-то неимоверно ну, непонятная ситуация. Мы должны разоружиться, mm -hmm. нам должны перестать, перестать давать Европа в том числе вооружение и вообще чуть ли мы не должны сдаться. То есть ну, нет, не будет уже никакой капитуляции, пока есть Зеленский. Будет Украина, ну а благодаря Дональду Трампу сейчас, Вы знаете, дорогие друзья, что случилось на небе? Без альтернативный президент. Те, кто бы не участвовал в выборах против Зеленского, нет ни единого шанса. Даже теперь он заложен. Спасибо Дональду Трампу. Цікавий факт влади. Дякую. Дивіться, зараз відбувався раунд перший, так би мовити, між Трампом і Путіним. І зараз йде мова про 23 березня Саудівську Аравію. Це буде ем, другий раунд перемовин між ними. Чи дійсно вони зустрінуться і що може завадити їхній зустрічі? Ну, алкоголік Медведєв уже там. дорогі друзі Він вже там. Заранее зарядился, потому что в Арабских Эмиратах запрещен алкоголь, угу. поэтому я тут он уже с собой там, наверное, в номер себе вез все это дело. Короче, чтобы там конкретно, да. Там, по молодости, были такие ситуации, что вот у меня вот друзья-свидетели были того, что. Короче, он по молодости еще, когда в Санкт-Петербурге работал, в 90-х годах, там, приносили бутылку, короче, и он раз хлопнул там сотню, сотню два хлопнул сотню, три хлопнул. Короче, он еще по тем временам был алкоголик. Так что, да, вся братья соберется. Главный из них, конечно, Кирилл, этот самый, как его... Короче, муж подруги дочки Путина, вот этот Боже. самый главный герой, сказал, что мы приближаемся к миру. Это он напечатал недавно, да, там а. Кирилла, как, да, Дмитрий Кириллов или Кирилл Дмитриев, я все время путаю, кто-то из них. А. Вот, но, ну, дорогие друзья, не может быть мгновенно с российской федерации, значит, с быстро все закончили, так не бывает а тем более в серединную точку между затмениями. Сейчас напоминаю, 14 го первое затмение Луна, 14 марта, 29 марта, значит, второе солнечное затмение. И считается, что в серединной точке все может быть неожиданно, все может переворачиваться. И вроде вот договорились уже точно сейчас перестанут стрелять, и все раз оборачивается с точностью до наоборот. Вот такая серединная точка между затмениями. И вот в этот раз Всемирный день астролога попадает в эту серединную точку, 20 марта. Все можете меня Уже поздравить, завтра. Подписаться, угу. да, подписаться на мой канал, да, заказать натальную карту, либо годовой соляр, плюс 28, 63, 524, 63, вайбер, ватсап, вам в помощь, всегда со мной легко связаться по ним. Так вот, именно в серединную точку может всякое происходить. И вы знаете, дорогие друзья, вот вроде сегодня провал и все провалил, Дональд Трамп, он даже не вышел на пресс-конференцию, а завтра вдруг все решится вот так по новень... по новень... мановению как бы звезд, пальцев там, или еще чего-то распоряжение и вдруг наступит СИСФАР, когда будут полностью удовлетворены все аппетиты Лили Путина и всей этой московской братьи. Да. Но все равно я уверен, что пока Сатурн не войдет в знаком, а это случится в мае месяце, mm -hmm. полного перемирия не будет. Так что ждем мая месяца, все знают прекрасно, прогноз від влада роса, якщо війна не закінчиться в має, то вона буде продовжуватися до 2029 року. Так, влада. Е, є ще от всяка інформація, яка шириться в мережі. Зокрема, вона стосувалася російських військ біля кордонів Сумщини. Чи дійсно саме зараз ворог готує наступ на Суми? Да, он хочет і там продвинутися. Ну главне вот його критерії паті на Запорожі, то сані. освободили 200 тысяч войск и сейчас угрожают именно взять наш, наш, город стольный, да, Запорожской области, Запорожье. Но мы не дадим, естественно. Там у нас, кстати, меньше всего сейчас фортификации, но вроде бы мы там их все-таки сделали в последнее время, все-таки более такие убедительные, да, и фактически, фактически там все-таки некая такая линия нашего залужного, сырского, да, противостоит линии Суровикина, да. Поэтому, я думаю, ничего у них не получится, но амбиции большие. И 200 тысяч, я вам вот скажу, даже больше инсайд для вас, 230 тысяч войск подготовлено, чтобы брать э, Запорожье где-то в одной точке, где-то... Они хотят взять сейчас большой город из позиции силы, диктовать нам условия. Вот Запорожье самая вот такая опасная ситуация. В Сумах ничего не будет. Спокойно, жители Сум, можете спокойно спать. На вас не даже если продвинуться, то не сильно... Вот удар може бути на Запорожі ну, останнім часом, та й взагалі, мабуть, всі три роки сумчанам не дуже легко спиться. Будьте обережні. Прошу, де б ви не знаходилися. Окрім того, Володимир Зеленський говорить ще про харківський напрямок і можливість того, що росіяни знову ж таки будуть робити певні наступальні дії ще в цьому напрямку. Чи вийде у ворога це на Харківщині? Ну, от я смотрю Харків проблематичний. ничего не получится. Там очень много наших войск, Сумская область, Харьковщина, там много. Вот где у нас мало, это Запорожье, поэтому она, она сейчас будет перебрасывать войска в Запорожскую область. А там враг мог поднакопил 230 тысяч и может прям пойти вот на Запорожье. Вот. Поэтому вот такая вот такая сложная ситуация. Ну а по поводу Одессы, дорогие друзья, спо вздохните спокойно, никто порт Одессы не хочет отдавать. Просто рашисты хотят возобновить этот самый аммиакопровод и стольять в Одессу. Вот поэтому там и вы слышали про одесский порт. Просто они хотят из одесского порта амияк продавать за границу там через море там и так далее. Успокойтесь, де все нормально, ніхто не здає. і слава богу. А давайте роз'яснимо ситуацію на Курщині, тому що ми ви весь тиждень минулий чули про оточення наших військових там. Володимир Зеленський цю інформацію спростовує. Мене цікавить, що скажете ви, яка саме там зараз ситуація для наших військових, чи є вони там, чи немає їх там? Все, що можна говорити, скажіть нам, будь ласка, аби розставити всі крапки на «і». Ну, а це був абсолютний фейк. Що хто такого кружив? Нічого такого не було. такой, значить символ, сейчас, отшельник в каменной пещере, либо В ограде какой-то. То есть они, получается, вдоль границы сейчас, на рубежах Курской области остались, не отошли полностью в Украину, но тем самым делают такую, как говорила Лили Путин, санитарную зону для Российской Федерации. Mm -hmm. Поэтому да, мы остановились везде вдоль границы. Мирные переговоры нас просто заламывали руки Зеленскому, Дональд Трамп могли начаться, это условие было Лили Путина, если мы выведем свои войска из Курской области, и за это мы получим э, Запорожскую атомную АЭС вместе с Энергодаром. Ну вот мы свою как бы, программу выполнили, а расисты что-то не выполняют особо, поэтому они там нас запугивают, чего-то там и так далее делают. Ну и самое главное, что они должны клятвенно клялись, что они должны поменять всех на всех пленных. А поки только ну видите, в очередной раз там якісь странные ситуації. Ну, слава Богу, що 175 наших доблестных наших добрісних воїнів родину. народ. Всі знають, що Курська операція це справа рук нашого головнокомандувача сирського. Чи в зв'язку з останніми подіями? Можлива його відставка чи ні? Могу вам сказати, інсайтом практично але фактично не буде відставлен. А, то есть, реально, как бы типа он, вот, но на самом деле уже а, совершенно другой человек занимается, вот молодой, совершенно недавно, да, появился в обойме, да, и он под знаком Весы, дорогие друзья, родился в один день с Владимиром Путиным, 7 октября 1979 Опа. года. Так что а, именно курским направлением сейчас заведует этот человек. А Значить, в Донецькій області в Запорізькій, там драпати Он совершает какие то неймовірні чудеса і отбивает. теж молодо чек, 42 два родина все, всю, що можна відбить. <решко> Дивіться, яка історія саме зараз. Росіяни заявили, що ЗСУ нібито почали наступ на Белгородщину. Наші війська почали стягувати техніку та особовий склад до прикордоння на межі Білгородської та Курської областей. Чи дійсно можливий такий розвиток подій, що зсу опиниться ще й в Білгородській області, якщо в ближайше время лілі Путіна не пайтьо на перемір'я на сесфар, наші пайдуть действительно в Білгородську область? І от зараз час вас ходить в харарі і Харар карта на індивідуальні вопроси, то вже та ділу своїм клієнтом. Так вот Юпитер говорит да, действительно начальство дало команду, распоряжение, что в любой момент мы можем пойти, значит, на Белгородскую область, потому что у нас договоренность с Трампом была какая. Мы выводим войска из. Курської області, а про Білгородську область нікова, що можемо туди вайти і про Донецьку нашу область хочеться поговорити, тому що мене цікавить, чи втримаємо ми наші українські позиції на Донецькій області, чи все ж таки доведеться повністю область віддати ворогу, і чи може Донецька область стати такою собі буферною зоною у цій війні? Ну, москвичи хотят вообще московитяне поменять э, часть донецкой, Луга, ну луганская она уже у них полностью практически, но часть донецкой области, там где находится, э, значит, славянск и краматорск. Видите, после переговоров с Трампом, как они за, начали стрелять по Славянскую, по краматорску этой ночью, понимаете? То есть они показывают, какие города им нужны. Они хотят э, славянск, краматорск, константиновку в Донецкой области разменять на Запорожскую и Херсонскую область. есть, чтобы они типа туда вошли, а сами они выйдут типа осенью из Херсонской и Запорожской области. Ну, доверять им нельзя. Сейчас они там 230 тысяч бросают на Запорожскую область. Там, ну, по крайней мере, по всему фронту могут продвигаться, в том числе и по Сумам, по Харьковской области. Кстати, Зеленский Вчера заявил, что где-то по некоторым направлениям, по многим они могут идти. Но я сразу отвечаю, что именно самое опасное, именно запорожское направление. Поэтому могу сказать только одно, что будет в любом случае разруливаться ситуация в Донецкой области, но мы не отдадим ни пяди земли в Донецкой области. Там дропат его будет только возвращать. Мы идем там в контратаку, и сейчас Курахова скоро будет практически наше... Полностью. Вот увидите, да, дорогие друзья. Ну, а про, про, про по, Покровск враг забыл. Покровск хотел, они хотели Покровск взять, выйти в Днепропетровскую область, в Павлоград и разделить фронт на две части. Это была бы катастрофа. Это, это реально было, самое было опасное, что можно было предположить для нашей армии. То есть наш фронт был разделен бы на две части. Был бы прорыв, то есть у нас получился Южный и Северный фронт. Это была очень большая опасность. Но у нас родился супер-уникум после Залужного. Дропаты — это что-то невероятное. Дорогие друзья, аплодируем нашему прекрасному полководцу. Он разбил, всех уничтожил и дал понять, что даже не стоит с значит, на Покровск. Ані даже тепері даже ні ділять ні одному туда. Так друзі, найголовніша подяка для наших військових це донати на допомогу, тому не забувайте це робити. Щодня нашим військовим дійсно це дуже потрібно. Тим не менш, хочу ще поговорити про неоднозначне інтерв'ю Петра Порошенко. Він назвав в ньому Володимира Зеленського диктатором і навіть закликав припинити наступи зсу. Навіщо? Петро Порошенко сам сейчас ведет такую открытую вину против Зеленского, и чи вважає его своим конкурентом? А, ну, кто еще не знает, дорогие друзья, то а, объединенный кандидат сейчас от Москвы и от а, Вашингтона, от Дональда Трампа или Путина, это Петр Порошенко. Вот и он мечтает войти во второй тур с Владимиром Зеленским, разгромить его там, в общем. Поэтому он и проявляет вот такое пренебрежение к Владимиру Зеленскому. Но я смотрю, что рейтинг после этого заявления у него только начал падать. Вот тут же социологи, социологи начали вымерять этот рейтинг, и он обрушился, дорогие друзья, буквально там на 2-3% за это выступление. Очень многие, даже кто, кто больше нрав, ну, нравится Порошенко, людям многим больше, чем Зеленский, mm -hmm начали плеваться в его сторону, понимаете. Нельзя так выходить, тем более во время войны с такими заявлениями. Ну и повторять Дональда Трампа. Дональд Трамп тоже самое сказал, что Зеленский диктатор. Ну а чем <laughs> отличается мышление значит, Порошенко, я не знаю, чем. Ну запрещают тебе выезжать за границу. Ну слушай, успокойся, идет война. Вот. Слава тебе, Господи, что все твои сыновья не воюють на фронті, да То есть у них повна атмаска. Що тим, що надо? Хоч щоб под конвоєм твоїх синові привезли в Україну и отправили на фронт. Ну я би на твою місті мовчав. Тобто, це був такий собі рефранс дждональду Трампу, чи можливо якась проплачена акція, чи просто Петро Порошенко вирішив ускладнити свої стосунки з Володимиром Зеленським. Да это уже полностью идет игра на Дональда Трампа абсолютно, потому что два кандидата, еще есть кандидат от Москвы Юлия Тимошенко, mm -hmm. они прекрасно понимают, что с Юлией Тимошенко они могут договориться, как в свое время по газу они прекрасно договорились. То есть полный кандидат от Москвы Юлия Тимошенко, а совмещенный кандидат от Вашингтона и Москвы это Петр Порошенко. Кто-то из них должен победить, они не хотят Новых они хотят проверенных, с кем они уже имели дело, с кем они договаривались. Там Москва именно в свое время. А любой новый кандидат, даже Усик будет баллотироваться, кстати, кто еще не знает. Им никто новый не нужен, ни Александр Усик, ни тем более Залужный не не ну а этот самый для них э, Зеленский это вообще бельмов глазу какой-то который просто разрушило все планы он даже не улетел э, на самолете во Франции на на голубом вертолете да, в начале войны они так мечтали об этом mm -hmm. Ми з вами досить часто говоримо про напад на Дональда Трампа. Проте, хочу запитати за Володимира Зеленського, чи загрожує його життю щось найближчим часом? Його все время хотя тут. Зараз у Зеленського очень хороша охрана, всі чітко знають, де він буде найсвітній момент. Все выброшены, да, и никто четко точно не знает, где на него можно совершить теракт в последнее время. Последняя крыса была выброшена, когда теракт производился в Одессе, и когда рядом с ним пролетел шахет, там, или бомба угу. была скинута какая-то, или ракет, я уже забыл, по-моему, даже это, может быть, были какие-то морские ракеты, которые хотели уничтожить Зеленского, да, ну вот все, все все крысы уничтожены абсолютно. Могу вам сказать больше. Буданов охотится за Лили Путиным, за всей этой московской братьей. А Буданов чуть два раза не убил Лили Путина. Поэтому, когда по нему прилетела ракета в гостинице «Брестоль», она же «Красная в Одессе», самое mm -hmm. красивое здание после театра «Оперы и балета, это было по голову Буданова. Но он успел уехать ровно за два часа, когда прилетела ракета. На останок влади хочу запитати за мобілізацію в Україні. Чи може так статися, що в 2025 році усі мобілізаційні процеси в Україні закінчаться? Да, все може ні ошида на случитися. Дев'ятого має у нас якраз 9 має закінчується воєнний режим. Вот, і можуть його вже не правлівати ну був смотри осторожно. Быть или не быть, вот в чем вопрос. Но Сатурнами находит зодиакальный знак Овна в мае месяце. Сатурн это охлаждение, холод, замораживание конфликта. Овен это знак войны. Очень ждем, очень надеемся, что все-таки все завершится в мае. Да. Ну о а 20 апреля речи быть не может. Хотя Дональд Трамп мечтает, чтобы все закончилось 20 апреля в день Пасхи. Mm -hmm понимаем культ смерти, культ смерти личности, да. Ну, Иванга говорит, что пока лежит смертник, она говорила так, значит, Владимир смертник в этом гробу, да, в Мавзолее, то будет культ смерти именно Российской Федерации. Как только вынесут из Мавзолея Ленина, Российская Федерация развалится на запчасти. А видите, как, как это все? И КГБ, ФСБ... Падет, а другого Владимира она видела в нефтяной бочке. Поэтому, дорогие друзья наши, кто там у нас живет, поклонники там, я знаю, очень много даже русских в Москве, просто подойдите и уничтожьте гроб Ленина. И война закончится, и развал Российской Федерации начнется. Просто взорвите Владимира Ленина. Будемо цього чекати. Сподіваюсь, до нас дослухаються. Влада, дякую вам за цю розмову, за ваші відповіді на мої питання. Друзі, від вас, як завжди, ми чекаємо вподобаю. коментарів під випуском. Підпишіться на наш канал, на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в, доп... в описі до цього відео. Обов'язково тисніть на дзвіночок, бо далі тільки більше свіжих і цікавих випусків. І, звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось.